iPhone, который окажется слабее, я просверлю насквозь. Начнем. Замеряем для начала мощность iPhone 13. Заходим в Telegram и находим там специальный бот, в котором будем тестировать мощность телефонов. И начинаем тестировать мощность 13 iPhone, и он набирает 165 тысяч зайцев. Далее тестируем мощность iPhone 12 Pro, и он там набирает 201 тысячу зайцев, а это больше, и значит iPhone 13 мы просверливаем насквозь. Сколько набирает твой телефон? Напиши в комментариях, мне очень интересно знать.